Лето – та самая пора, когда хватает времени не только на полноценные крутые суточные выезды, но также и на такие вот легенькие, быстрые рыбалки в режиме пары часиков. Всем привет, меня зовут Алексей Мурашко, вы снова со мной на рыбалке. Сегодня выбрался на такой вот маленький, красивый, карасиный, по слухам, прудик. И цель моя – порыбачить как в детстве, налегке, без особого багажа, без особого большого количества снаряжения. Чисто легенькая снасть и карасики. Сегодняшней нашей целью будут именно карасики. В распоряжении моем сегодня целый вечер, и я думаю, что мне поймать что-нибудь определенно удастся. Погнали раскладываться. Ну что, ребят, такое вот маленькое, уютное, компактное место, чьи-то тычки, рогульки и мой минимальный комплект снаряжения. Сейчас я быстренько разложусь, но перед этим хочу вам похвастаться, да, показать, с чего я сегодня буду ловить. Ну, я думаю, в принципе, этот комплект вы видели, но тем не менее. Основой моей рабочей станции сегодня будет составлять новый грипнер. Такая маленькая табуреточка и то, про что я вам рассказывал, да, про что я вам говорил. Для чего нужна эта сумка? Не для того, чтобы перевозить всякие разные мелочи, да, там типа коробочки, кормушечки, а чтобы можно было поместить сюда обвес и избавиться таким образом от полноценной большой сумки какой-нибудь именно под эти аксессуары. Здесь у меня сегодня тренога, голова подсака, маленький столик, именно под насадки, под всякие штуки, садок, подставка под комель и парочка тряпок для того, чтобы вытирать руки. Ну, а, соответственно, всякие разные интересные штуки. Эту баночку также можно было бы сюда вместить, но я положил уже в ведро. Ну, и здесь у нас деликатесы, всякие разные вкусняхи, то, что я буду сейчас смешать и, соответственно, готовить для рыбалки. То есть вот такое вот компактное, но в то же время функциональное кресло, функциональная такая мини-рабочая станция, для того, чтобы рыбачить вот именно налегке, на коротке. Потому что тащить ради пары часиков сюда геркулеса, либо платформу, а с учетом того, что далековато от машины, очень сильно не хотелось. А так вот взял эту табуреточку, аккуратненько все сложил внутрь сумочку, и можно идти хоть любое расстояние. С учетом того, что я тут как бы кроме этого сегодня ничего не брал, в кофре одна удочка, там ручка подсака, то на самом деле получается то, что всю экипировку, все снаряжение можно унести за один раз, за одну ходку. И это круто. То есть давно, наверное, вы не помните такого, чтобы как-то вот в полноценную фидерную ловлю можно было, скажем так, забрать с собой багаж, снаряжение за один заход, за одну ходку. Обычно, если нет транспортной, ходишь 2-3 раза. И, соответственно, так вот теряешь много на это времени. Ну, а здесь все вот налегке. Закрутил, завинтил, навинтил, ножки установил и уже, по сути, грубо говоря, готов к рыбалке. Замки зажали, табуреточку поставили, пяточки выровняли. И, по сути, для такой вот рыбалки в стиле пара часиков оптимальный вариант, оптимальный комплект. И как бы ничего другого не требуется. В общем, барахло мое, в принципе, с большего расставлено. Сейчас я замешаю корм традиционно. Пока это все будет дело доходить, я дооборудуюсь, промаркируюсь, найду точки, в принципе, отобьюсь, чтобы тут не было большого количества растительности, травы, потому что все-таки все заросшее, как видите. И мне надо найти на дне такой участок, чтобы было как минимум более-менее чисто, чтобы не цеплялся ни поводок, ни кормушка, и вот это все. Но прежде о прикормке. Точнее, не только о прикормке, а обо всем о том, что я подготовил сегодня, скажем так, для рыбалки. В частности, начнем от этого вот волшебного гаджета под названием Арктика, да, термос. А тут у меня не чай, не кофе, а тут у меня запаренная перловка, потому что карасик
и перловка – это как инь и янь, неразрывные вещи. То есть способ приготовления перловки самый простой, самый банальный. За 3-4-5 часов до момента выезда на водоем просто засыпаем перловочку в термос, заливаем кипятком, закрываем и оставляем. И вот к моменту прибытия на воду перловочка наша готова. Так, горячая, красивая, сопливенькая такая. То есть все как надо. Прям разваристая такая. Отличная насадка и отличная добавка в прикормку. То есть с этим у нас все хорошо. Так, здесь у нас немножко опарыша, соответственно, перловочка, опарыш традиционно, бутерброд на карасика и немножко кукурузы. Кукуруза перемороженная, тут, скажем так, с прошлой рыбалки. Такие НЗ у меня оставшиеся с лещевой. Ну, баночка на всякий случай тоже взял. Ну и дальше, соответственно, 3 дипчика взял, потому что карасика надо немножко, бывает, активизировать именно разными запахами. Взял перец, креветку и укроп, именно такие тупо карасевые запахи, без всяких разных лещевых сладостей. Ну и корм. Традиционно красненького печива немножко взял. Это так, чисто чтобы разнообразить и сделать прикормку более такой, скажем так, декоративно яркой. Ну а в качестве корма, конечно же, выезжая на карася, взял с собой 2 пачечки линь-карась марципан. То есть никакого Нормунда сегодня, ни секрета, ничего остального. Просто 2 пачечки марципана. Банально, без краски, без ничего, без аромы, просто в чистом виде будет корм. Я думаю, что, в принципе, карасик это дело оценит, потому что вообще эта прикормка марципан, она считается такой универсальной под летнюю теплую воду, под вот это все. И, ну, как минимум, хуже не сделает, рыбку не отпугнет, а наоборот соберет. Ну что, друзья, все. Стартовые быстренько намутили. Накидали нам корма туда, в точечки. Кормушечек 7, наверное, я положил. Сейчас самое время потихоньку начать ловлю. Такой вот боксик у меня концептовский, со всякими разными ништячками, именно для таких ходовых рыбалок, когда вот на коротке выезжаешь на пару часиков, чтобы чисто зуд снять. Боксик это обыкновенная поводочница фидер-концепт. Бобинки выложил на сей раз, тут должна была еще у меня целый ряд бобиночек быть с поводками, но поводки поубивался. А пустые как бы возить нет смысла. Поэтому чисто вот такой вот наборчик. Тут у меня кормушечки, соответственно, поводочная леска, немножко фидергама и всякие разные крючочки. То есть сейчас вязать я ничего не буду, я возьму банально с самого простого и удобного для меня начну. То есть возьму такие вот FC106 концептовские крючки, соответственно, 0,12 леска, 12 крючок, ну, в принципе, как бы то, что надо вот под такую вот карасиную рыбалку. Возможно, 70 см он будет длинноват. Если что, то чуть-чуть укорочусь. Потому что специфика карасиной рыбалки в целом не предполагает использование длинных поводков. То есть в основном 40-50 такие коротенькие используют рыболовы. Но как бы начнем с того, что имеем. То есть вот он 70-сантиметровый поводок, немножко фидергамчика, и получится где-то суммарно сантиметров под 90. Ну, если этого будет много, соответственно, просто возьмем, да, укоротимся. Так, гамчик сюда, у нас тут петелечка. Петелечку удавкой накидываем поводок и так вот затягиваем прям к узелку. Все, получается наша рабочая оснастка. Так, начнем с чего? Начнем, наверное, мы с опарика. То есть такой базовый, банальный, стандартный сценарий. Если на опарика клюет, то, в принципе, это хорошо. Если нет, тогда уже будем что-то мудрить, хитрить и придумывать. Так, 2 опарика на крючок нашего марципанчика на снасть и делаем первый заброс. Вот так. Примерно туда, где кормили. К слову говоря, по поводу стартового закорма я сделал немножко хитрую тему. Тут такую 8 кормушек
7 или 8 я вытряхнул после того, как они упали на дно. А, соответственно, 2-3, около того, я вытряхнул в ярусе. То есть кормушка ударяется в воду, и, соответственно, практически сразу делаю рывок, вытряхиваю содержимое. Для чего? Для того, чтобы просто создать шлейф из ароматических частиц, вот этих кормовых, да, которые будут опускаться ко дну. То есть часть корма будет у нас привлекать рыбу на дне, а часть корма осыпается сверху вниз. То есть создает таким образом шлейф. Ну, эта тема обычно используется для ловли плотвы, то есть она очень быстро привлекает плотвичку. Но когда как в данной ситуации, когда, например, есть вот целевая рыбка, например, тот же карасик, да, и нет какой-либо другой рыбы, которая способна помешать, и которую эта тема привлечет в первую очередь, там, буквально там, какая-нибудь густерочка, там, уклеечка, селява, верховодочка, вот такое что-то. Если этой рыбы нет и ничего мешать не будет, то, в принципе, вот эта вот тема с обильным кормовым столбом, ну, прям дать муть, должна привлекать рыбку очень-очень отчетливо, то есть и именно целевую рыбку. Поэтому такие моменты держите всегда в голове. Если вы ловите, например, карася где-то вот на похожих локациях, в местах с отсутствием другой какой-либо рыбы мелкой, которая способна использовать, и вы понимаете, что каждая поклевка это у вас будет рыбка целевая, можно смело пылить, и я думаю, что в принципе как бы карасики, которые там целевые, либо какие-то другие рыбки, которых вы будете ловить, однозначно отзовутся. Ну, наверное, кроме леща, подлещика, эта рыба предпочитает кормиться со дна, и, соответственно, вот этот весь лифтинг, как бы ее может немножко даже и, скажем так, увести с основного кормового пятна. А вот по такой вот всякой разной некрупной рыбешке, я думаю, что эта тема отработает. Как лупит, смотрите, и провис. И провис. И что, в траву затянул был, да? Кто тут? Ну-ка, давайте посмотрим. Так бахнул, что аж в траву затянул. Так, первый, кто это? Первый пятак. О, ребят, как в детстве. Пятачки. Ну что, с почином. Первый карасик пойман на 2 опарика. Буквально после заброса сразу же, буквально вот только палку положил на подставку и сразу поклевка. Пятачок зашел в гости. Ну вот, 3 заброса, по сути, 2 поклевочки. Есть карасики. Все-таки, значит, не зря приехали. Будем сейчас пробовать их раскачивать и ловить на количество. То есть у нас с детства все время было соревнование, кто больше поймает. Поэтому будем пробовать ловить именно на количество. О, что-то вроде бы даже бахнуло в момент погружения кормушки. Если мне не показалось. Такое тук-тук-тук было. Ну, давай. Ну, поклевки, конечно, такие, дай Боже. О. Дает. Качает прям как взрослый лещ. Класс. Ух. Закачал. Так, идет. Слушай, ну уже весело. Уже весело. О, какой. Чуть-чуть побольше. Карасеныш. Ну, класс, давно таких не ловил. Именно, чтобы системно, то есть не в прилове, а именно карасика, как в детстве, чтобы половить. Вот, чтобы он активно клевал, прям так хорошо, на каждом забросе. Он даже корм не успел выйти из кормушки. Так, ну, дубль 3 пробуем. Как он отреагирует на сей раз?
смотрите, качает, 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 качает. Вот был бы я где-то на велике, я бы сказал, что это клюет, очень аккуратно клюет лещ какой-то или подлещик. Оп, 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 прижал. Класс. А я отклеился. Как-то очень аккуратно берет. А нет, не отклеился. На меня просто пошел. Класс. Прям как в детстве. Только в детстве мы на фидер не ловили. О, это чуть побольше. О, какой злобный карасидзе. Прикольно. Все вот так вот интересно засекается. На самый уголок, прям в уголок. То есть как-то так берет непонятно. Такой пятачок, ладошечный карасик. Нормально. Можно их, когда клюют, можно вот так вот подзоргать в свое удовольствие. И видишь, и когда его много, когда он активен, ну, в меру активен, то есть не надо ни короткие поводки, не надо ничего придумывать, чтобы там прям крючок был именно рядышком с кормушкой, типа насадка, потому что кормится из кормушки. Когда его много, когда есть пищевая конкуренция, и когда рыбка действительно активна, то нормально и абсолютно классическая фидерная оснастка с более-менее длинным поводком отрабатывает. Все поклевки видны, все поклевки хорошо заметны, то есть если правильно снасть настроена. И очень результативная, интересная рыбалка получается. Ну что, друзья, рыбалочка наша движется полным ходом. Интересно, прикольно, реально, как в детстве. Карасик есть, я думал, что будет на самом деле хуже, но вот его тут много, он тут голодный. Пищевой конкуренции, скажем так, достаточно, и поэтому любая насадка, любая кормовая, в принципе, фракция воспринимается крайне благосклонно. Но есть один нюансик, который вот сразу же бросился мне в глаза. Рыба держится небольшими стайками, такими по 3, по 4, по 5 штучек. И такими же стайками перемещается. И как только стайка находит на точку, находит наш корм, поклевки моментально, сразу же. Вот кормушка даже бывает погружается, и во время погружения ты прям чувствуешь эту поклевку, то есть прям в руку. Поймаешь 2, 3, 4 карасика, стайка отскакивает. Тишина. Может быть 15 минут тишина, может быть 10, 20. То есть вот провальчик такой. То есть раскармливаешь, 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 раскармливаешь. Опять стайка приходит. Как только приходит стайка, сразу же быстрые поклевки, то есть он прям в лед хватает. Если не схватил при погружении, то вот буквально вот 1,5-2 минутки проходит, и поклевочка не заставляет себя ждать. И вот так вот потихоньку подкидываем. Карасик разный, в основном такой ладошечный, приятный маленький пятачок. То есть реально как в детстве. Вот. И, к слову говоря, крайне привередлив он к насадке. То есть в чем прикол? В том, что я пробовал уже ловить и на кукурузу, пробовал ловить и на перловку. То есть, ну, те насадки, которые чаще всего мы вот на карася применяем, да, когда едем. Но как-то, если честно, никак. То есть на кукурузу какую-то аккуратную, невнятную поклевочку я видел, а на перловку у меня даже за 3 или за 4 заброса даже как бы никто и не попробовал. Только стоило сменить насадку на опарыша. Только-только поменял, сразу же первый заброс. Поклевочка. То есть опарыш ему как-то привычнее, на опарыш он лучше реагирует. Вот как-то растительные насадки ему тут не совсем нравятся. Ну, возможно, просто это у меня так. Возможно, как бы кто-то ловит и, наверное, ловит неплохо. Потому что я думаю, что, ну, карась, перловка – это классика. Еще бы, наверное, болтушечки замешать с манной. Ну, например, вот под мах куда-то, да, на легкую такую снасть. Было бы, наверное, вообще классно. Потому что мелочи нет, как бы объедать некому. И, соответственно, была бы вообще такая контактная, легкая, изящная, классная ловля. То есть поплавком сюда надо будет приехать. Ну, я думаю, что будет как минимум весело и интересно. Ох ты, как всадил!
Ё-моё, думал, тащит удочку. Вот еще тоже прикол. То есть поклевки, очень разные поклевки. То есть, как правило, чего-то среднего нет. Две градации у него сегодня. То есть либо же берет крайне аккуратно на такие пятачки, либо же берет крайне аккуратно, прям вот как лещ, так качает, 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 раскачивает, амплитудно пробует, видно, жамкает этого парша. И сидишь, ждешь, как именно как леща уже, прям руки спрятав, выжидаешь, когда ж он соизволит схватить. И либо же, как сейчас, вот такие прям паровозные подачи с выносом палки, чуть ли не как карп. Вроде бы рыбка вот не крупная, а паровозит так, как будто бы тут, я не знаю, килограммовая рыба. Вот. То есть эмоциональные поклевки, очень эмоциональные. Эмоциональные и разноплановые. И это вот, не может не радовать. На самом деле веселая рыбалка получается. Я думал, что будет похуже, что придется немножко ковыряться, раскармливать, колдовать, что-то вот такого плана делать. Но нет, на самом деле все интереснее, все как-то стабильнее, все предсказуемее. Главное просто вот понять, что ему надо. То есть и в плане оснасток тоже никаких заморочек с его стороны нету. То есть абсолютно нормально. Длинный поводок 70 сантиметров, то есть и подбирает насадку и в ярусе. То есть, ну, чисто классическая фидерная снасть, без корректировок в сторону карася, там, без коротких поводков, вот этого всего. То есть насадки у кормушки. И насадка самая обыкновенная, то есть опарик. Ничего как бы сверхъестественного. Я, к слову говоря, еще с дипами не поигрался, надо сейчас попробовать будет, потому что насадка, прямо ароматизация, я думаю, должен давать свой эффект. Что, ребята, 8 вечера, потихоньку движемся в сторону завершения. Кормик у нас тоже потихоньку подзаканчивается, надо досыпать в наш тазик. Короче, сегодня, я не знаю, все вкупе работает. Это либо же что-то конкретно отдельно, но, насколько я вижу вообще по всему вот этому водоему, по этому берегу, то, что вот у нас творится, ловлю рыбу сегодня, походу, только я один. То есть все остальные поплавочники, то есть, ну, я не могу судить за тот противоположный берег и, ну, как бы удаленные места, но то, что я вижу здесь, как бы поближе ко мне, то есть, ну, ловлю рыбу, походу, я сегодня исключительно один. Все остальные поплавочники, то есть, практически поклевок не везу. Тут зимой там пару карасиков, а у остальных вообще в целом рыбки нет. Почему так, не знаю, но у меня же вот в целом потихоньку на фидерок карасики проскакивают, ковыряются. И это круто. Почему? Потому что, как правило, обычно наоборот. Обычно в лед. Обычно, когда ловишь, ну, то есть батл по карасю, фидер против поплавка, то чаще всего фидер как бы сливает в одну калитку. То есть, ну, поплавок всегда... Ой, какой бойкий. Поплавок всегда как бы обыгрывает. Но не в данной ситуации. Не могу понять, почему, но... То есть сейчас же у нас карасики гораздо веселее и энергичнее заходят именно на фидер. Возможно, потому что точка ловли выбрана правильно. То есть все локации, где вот ловят ребята, они ловят вблизи берега, соответственно, на коротке, где-то здесь рядышком, то есть, ну, прям под травой. Я же ловлю с этого импровизированного русла. То есть подальше, под той дальней травой и там поглубже. И вот как-то карасик там более уверенно себя чувствует. Чаще поклевки интенсивнее, и нормально получается у меня его в целом ковырять. Ну, особенно с учетом того, что как бы, ну, на этом водоеме в первый раз. И место, то есть на обум я выбрал совершенно
Ну что, не бери? Нема тут рыбы. Няма. Именно, ну, точку, где сесть. То есть так, чтобы мне было комфортно кидать, чтобы мне тут трава особо не мешала, чтобы какая-то дистанция какая-никакая была, чтобы не прям на коротке ловить. Вот, и в целом, как бы, все неплохо. Могло быть, конечно, лучше, но в целом и так нормально. Вот. Карасики активны, карасики подскакивают, и очень много поклевок у меня происходит именно вот в момент того, как кормушка тонет, то есть во время погружения. То есть прямо в руку поклевки. Но зачастую, в большинстве случаев, эти поклевки без продолжения. То есть я держу палку в руке, соответственно, кормушка тонет, я слышу в руку тр-тр-тр-тр. Как только кормушка утонула, кивер развел, положил на трипод мою снасть, и все, поклевок больше нет. То есть либо процашку делать, либо перезабрасывать. Ну, вот таким образом ловить. То есть прямо если задаться целью ловить максимальное количество рыбы, чтобы поймать, то, наверное, это был бы рыбалка в стиле перезаброс каждые там 30 секунд, и вот это вот все. То есть прям темп, и ловить ту рыбу, которая клюет с поклевки, то есть с погружения. Возможно, так было бы эффективнее. Немножко дипы выручают, условно говоря. Я вижу, что начинаешь пшикать насадку, и рыбка сразу же более сговорчиво становится. То есть прям быстрее находит насадку. То есть карась по запахам в принципе нормально заморачивается, поэтому не удивлен такому развитию событий. И в целом поэтому как бы я с собой их и взял, чтобы иметь возможность за кого-то там подпшикнуть. Вот. Очередная поклевочка что-то очень аккуратно берет. Вот, короче, есть движение, есть, скажем так, отсылка к прошлому, отсылка к детству, да, к тем рыбалкам, которые у нас были в детстве, когда мы ловили исключительно и целенаправленные карася. И таких водоемов раньше было много, но вот сейчас в последнее время как бы где-то карася выдушил ротан, где-то сейчас в последнее время выдушил этот канальный сомик канадский, который американский. Где-то просто появилось в больших количествах плотва красноперка, соответственно, карась пропал. Ну, там остались какие-то там самые крупные, но вот прям системного такого пятачка, который в больших количествах клевал, уже нет. Какие-то водоемы вообще заросли, попересыхали. То есть, ну, тут по-разному. А тут, ну, вот на самом деле интересная рыбалка, она необычная, такая нетипичная, то есть абсолютно не то, к чему мы привыкли. Именно с точки зрения фидера, да, то есть это лещ, подлещик, вот этому всему. То есть совсем другая рыбалка. Тут классический фидер, но фидер именно с упором в карася. Поэтому и это реально прикольно. То есть таких водоемов как бы немного. И такие водоемы, ну, в уме всегда держать стараешься. То есть как такое место, скажем так, для душевного отскока, да, чтобы просто вот подскочить там на вечерочек, поковырять немножко рыбки, получить удовольствие какое-то свое. Вот, в этом плане я доволен. В каком плане я доволен еще? Это однозначно по поводу моего комплекта, моей экипы. Да, то есть того, с чего я ловлю. До машины отсюда идти, может, полкилометра примерно, плюс-минус. Если тащить полный комплект снаряжения, соответственно, кресло большое с сумкой с обвесом, платформу, вот это вот все, да, было бы достаточно трудоемко. То есть несколько ходок пришлось бы делать, соответственно, возвращаться, потом это все собирать. Ну, сначала долго разбирать, потом это все долго собирать, заносить обратно. То есть много времени бы терялось. Особенно если это рассматривать в контексте вот таких вот коротких рыбалок, да, вот как у меня сегодня. Исключительно подскочил на вечерок половить. Ну, кто-то скажет, однозначно можно было бы ловить это там с зимнего ящика какого-нибудь, либо вообще с ведерка, то есть по максимуму по лайту. Но хочется получить какой-никакой комфорт. То есть как минимум это возможность максимально ровно выставить, возможность получить вот такую вот спинку, откинуться и, соответственно, повесить какой-никакой обвес, хотя бы минимальный. И грипнер в этом плане, я считаю, что одно из кресел, которое действительно заслужит внимания для такой ходовой рыбалки. Ходовой рыбалки на коротке, таких лайтовых выездов, вот этого всего. Вот. Ну и немаловажная деталь, немаловажная вещь, это вот этот трей, сумка, которая снизу под сиденьем вот здесь. То есть поначалу я к этому относился достаточно скептически и рассматривал эту сумку как трей для мелочей, для вот этого всего, там баночек, бутылочек, дипов, там сумочек, кормушек. Типа туда сложить какой-то там такой походный набор, да, и уже непосредственно снимать. Но первая же рыбалка, то есть это было, наверное, в мае,
раскрыла эту сумку, это кресло, как бы совершенно как бы новой и иной для себя ипостаси, да, то есть как сумка для обвеса, то есть для аксессуаров, для обвеса, для снаряжения вот этого всего. То есть она позволяет избежать дополнительного какого-то вот хранилища для переноски оборудования. То есть минус одну сумку позволяет легко сделать. То есть я сюда всовываю вот это вот все. Я думаю, что вы видели, когда раскладывался. То есть садок, столик, вот эти мелочи все. То есть я закидываю внутрь, коробочку с кормушками тоже закидываю внутрь. Складываю сумку, кресло на плечо, ножки сложил и погнал куда надо. В одну руку кофр, во вторую руку ведро. Все, вообще никаких проблем. Все умещается как бы ну, в одну, скажем так, ходку, в снаряжение. И спокойно можно идти на любое абсолютно расстояние. Хоть там километр, хоть полтора. Да, это будет немножко как бы, ну, трудоемко все-таки, как бы вес это все имеет в любом случае. Но в целом как бы как комплект для ходовой рыбалки абсолютно имеет место быть. Ну, в том числе, как я уже сказал, что с достаточной долей комфорта. То есть вот ты садишься, как бы ты нормально сидишь, у тебя есть и спинка, у тебя есть и ноги под обвесом, то есть ты имеешь возможность повесить любой столик, какой тебе надо, то есть максимально комфортный. То есть в данном случае маленький, но можно, тут ничего не мешает поставить здоровый стол, если это, ну, как бы того потребует эта ситуация. Ну давай ты, елки-палки. Такие уже аккуратные поклевки. Если того потребует ситуация. То есть в целом можно абсолютно нормально обвеситься и ловить. Плюс ко всему, это кресло можно спокойно поставить на листовую платформу. Если, например, этот берег еще более крутой, обрывистый, нужна еще больше устойчивость. То есть можно спокойно поставить на лист. Правда, в этом случае как бы тема с мобильностью уже становится неактуальной, но в целом есть карасик. Ой, хороший. Хе-хе-хе. Бойкий, хороший карасик. Тема с мобильностью становится неактуальной, но в целом как бы получается вполне себе универсальный, скажем так, набор из одного кресла, который позволяет сделать, ну, под любые условия ловли. Ой, какой хорошенький. Класс. Соответственно... Тихо. Пятачок такой. О, какой. Ладошечник. Соответственно, либо же мы собираем снарягу, то есть под ходовую рыбалку, либо же точно тот же самый комплект берем, но плюс еще листовая, и уже ловим стационарно. То есть это, ну, если того требует ситуация. Вот. А в целом, как бы, абсолютно нормально, абсолютно вменяемый, скажем так, вариант, альтернатива тому же самому компакту. Кому-то нравится одно, кому-то нравится второе. Я знаю много людей, которые сменили компакт, именно сменили на грифнер. То есть именно вот из расчета этой точки зрения, из расчета большей какой-то универсальности и большей, скажем так, вместительности. Потому что компакт, как ты ни крути, а все-таки такое более миниатюрное кресло, соответственно, шлеечки позволяют переносить, да, но весь обвес как бы ты уже не всунешь и не разместишь. Вот, в отличие от этого кресла Грипнер. Поэтому вполне себе нормальный вариант, вполне себе нормальная рабочая станция, мини-станция, да, для такой вот именно рыбалки налегке. Чем я сегодня, в принципе, и пользуюсь. Ну что, ребят, все, рыбалка закончена, на улице практически темно, сумерки, пора ехать домой. Но перед этим давайте посмотрим, что нам удалось наковырять. Что, достаем садочек, ребят, смотрим, что мы наковыряли. Там кто-то клюет, стоп, давайте мы попробуем поймать еще кого-то одного, перед тем, как достанем садок. Вау, в сторону пошел. Так, иди сюда. О, еще один пятачок. То есть плюс один к нашему сегодняшнему улову. Вот такой пузатик. Так, опарыш на крючке. Сейчас мы без прикормки снасть забросим. А вдруг кто-нибудь еще клюнет, правда? Мы ж все такие. До последнего. Ловим прям до победы, до последнего. Так,
Итак, ребят, садок. Достаем наш сегодняшний уловчик. Ну, смотрите, какая красота. Прям как в детстве. Карасики. Всякие разные. Красивые и приятные. Ну, на самом деле, классная рыбка. Классные, приятные тузики. И реально достойный улов. Ну, достойный как минимум, потому что это эмоциональная рыба. Та рыба, которую мы ловили в детстве, которую через долгие-долгие годы можно половить еще. Все, всем спасибо за просмотр.